Очередные будни реставратора. Как мы видим, я сижу напротив стойки своего седана, хотя сиденье у меня купешное. Мы видим, машина на жаре стояла, задняя подкладка отклеилась. И все никак надо разбирать спинки, чтобы это все устранить. Но не суть дела. Суть в гребаном скрипе. У меня тут есть специальная отверточка, которую я давно подготовил для таких вот клипсочек всякого рода. Вот таких вот. Ну, здесь простая система. Сейчас покажу. Просто снимаем этот колпачок. Колпарик снимаем и откручиваем болтик. Ну, вообще проблема в том, что там нету этого крепления. И вот этот вот мерзкий скрип. Сейчас я попробую избавиться от него с помощью антискрипа. Гоу! Итак, я получил доступ до накладки. И вот у меня крепление есть, а здесь нету. Я вспомнил, что оказывается где-то оно у меня валялось, и я его нашел. Его надо просто прификсировать. Но вопрос как? Так или вот так вот? Вот этого я вам не могу сказать, потому что я не помню. Сейчас надо поискать. Но судя по вот этой засечке, вон, то должно быть как-то вот так. Типа вставили и чуть наверх защелкнули. Ну, никак не иначе. Я так думаю. Ну, может, сейчас на фотках найду. То есть это надо приклеить и надо заглушечку где-то намутить. Может, тоже где-то есть. Надо проверить. Так, и здесь все проходимся антискрипом. Бенч, сейчас за антисиликоню. И здесь бенч. И так вот красиво так наклею. Такие полосочки такие вот красивенькие прям. И может даже вот так вот как-то попробуем. Ну, посмотрим, как оно будет клеиться. Вот так, вот так, вот так. Бенч вообще супер. Блин, а я хотел покупать у этих карманников. Оказывается, все есть. Тут тоже надо проантисиликонить. Это остатки, как он называется, когда мы полировали на пыльчик. Проантискрипил сверху вниз вот эти места. И вот здесь буквой П тоже прошелся вот так буквой П. Ну, сам источник скрипа. Ну, так оно вроде клеится. Ну, так не мега супер, как бы, как 3М скотч. Ну, как-то держится. Вот тут такие, конечно, места, где я дал натяжечку, оно чуть оттопыривается. Но нам, в принципе, все равно. И осталось понять, как эту штуку прикрепить. Сейчас я ее приклею на стекольный герметик. И будет good. Короче, походу, тема с реставрацией умрет. Отдал только что 260 гривен за маноловский двухкомпонентный клей. Чуть-чуть наждачкой подготовил, обезжирил. Сейчас замешаю. О, штатива нет, неудобно снимать. Поставлю на клей. Мы коллективным разумом с Жекой решили, что все-таки она ставится вверх. Ты заводишь карту и потом щелк наверх и две клипсы. А все дебильные, как снимают? Ну, как-то вот так начинают тянуть и выламывают всегда крепление. Перерыл кучу фотографий, материалов в интернете, не нашел, как оно должно выглядеть. Потому что ни у кого их нет на месте. Просто, когда будете снимать, нижние клипсы сняли, потом карту придавили, щелк вниз, и все, она должна выпасть. Не надо там ничего тянуть, отковыривать. Короче, такие дела. Так, что-то оно не хочет держаться. Тут у меня была натяжку, я подрезал, чтобы сигму убрать, поверхностное натяжение. Короче, надо сейчас быстренько подклеить, поставить, и все будет бенч. Буду сейчас замешивать. Нормально так оно прихватилось, приклеилось. Короче, струбцинка рулит. Ну что, теперь осталось только прогреть фенчиком хочу. Видите, как оно отклеивается? Хочу фенчиком прогреть, на улице все-таки прохладно, чтобы нормально схватилось. Прогрею фенчиком и будет good. Еще раз. Мы вставляем закладные, а потом щелк и наверх, и все. Видите, как оно держится? Нет никаких паразитных связей. Ничего не скрипит. Сейчас поставлю обратно 2 клипсы. Здесь я такую шайбочку еще придумал соорудить, чтобы еще сильнее здесь прижималось. И скрипы должны уйти. Все, на вид все очень технично получилось. Вообще нету никаких шумов, скрипов. Вот только моя сидушка. И так классно, что теперь 2 крепления, реально, все держится. Единственное, мне не хватает вот этой вот заглушки, у меня ее нету. И фиг знает, где ее взять. Ну, понятно, что купить только негде. Короче, блин, получилось кайфово. Теперь у меня 2. А ну-ка это. Не, ну вот это скрипело, потому что не было крепления. Когда 2 крепления, оно просто стоит как вкопанное, еще на антискрипе. Если там будут какие-то проблемы, я тоже
Только проблема, что аккумулятор я ключ не выкрутил, как всегда, и может он разрядился. Сейчас проверим. Я, короче, не удержался, решил сейчас прокатиться. Но все-таки интересно, скрипит, не скрипит, и как это будет. Бенч. Вот мразь, все равно там что-то скрипит. Ну, значит, седан, кузов гуляет, ты что-то с ним не делай. Надо еще посмотреть, карты не упираются ли где-то. Ну, я так не играю. Надо еще антисиликоном. Не антисиликоном, а силиконом пробежаться по силикону. Но еще может дверь это подскрипывать. Мы так щупали. Попробую еще с внутренней стороны, но оно не будет держаться. Не, значит надо с силиконом внутреннюю резинку, которая на двери. Все-таки в седане гуляет. В седане гуляет кузов, и двери вокруг тоже елозят. Ну, конечно, стало получше. Теперь мне нравится. Но все равно этот мелкие сверчки. Ну, короче, тогда левую не буду даже снимать, потому что там отсюда вообще звуков никаких нет. Вот справа всегда был звук какой-то. Сейчас приду домой и попробую еще просиликонить. У меня где-то был вроде бы силикон в баллоне. Может, он чуть-чуть скрасит. Ну, так вроде неплохо. Конец серии. Бенч.